крайний из таких случаев был, вот как раз мне был 21 год уже. Я жил в Алмате, у меня была девушка, которая стеснялась появляться со мной на людях, потому что ее все там знали, как бы, и меня все знали, но она понимала, что я там в студии живу, короче, и вообще денег у меня не особо, типа, и как бы не в деньгах счастье, но все равно как-то не особо я такой, чтобы рядом с ней, типа, тусить, в общем, такое неприятненько было, да, потом она улетела опять на учебу в Штаты, короче, и там завела себе другого. Было очень прикольно, причем мы оставались в отношениях. Да, жестко.